жирно. Ну? Подожди, подожди. Куда мне тряпочку? Ты где-то такая забрала тряпку у меня? Дай себе в домик. Кормился ты, Гран? Эй, тол, сюны! Вот он идет пугать собаку. Вот так, попался? Вот сейчас мы тебя и разделаем под орех. Остановить атаку! Пошел! Лобовую атаку пошел! На собаку! На собаку пошел! Ну вот так, забегался называется. Вот так, молодцы! Ах ты вот так, вот меня бегал, вот я тебе показал, какой я сильный. Куда-нибудь. Нападение, вот так. Ты еще руками махать будешь возле моего хозяина? Остановили атаку. Подожди, говорит, я тебя еще немножко пожую, потом отпущу. Это же какой-то нарушитель очень вкусный попался. Ну, Барри сегодня просто супер. Так, еще разочек. Даже не погрызть. Ничего же не осмотреть, что ли? Вдруг оружие имеет. Нет, оружия нет. Так стоит. Так. Ну, где у меня Джек Рассел на линии старта? Вон, не вижу. Вон стоит. Рвется подходит в бой. Хорошо. Что у нас тут на линии старта? Прошу обратить внимание. Ну, пускай собаку! Ну-ка, задержать его! Вот так тебе! Поднимай руку, поднимай, скажи! Поднимай! Выше, выше руку поднимай! Руку высоко поднимай! Посмотрим хватку Джек Рассела. Любой овчарке фору даст. И вот этой хваткой мы вцепляемся в лесу в норе. Вот так вот, видали? Ни за что не отпустим. Отозвать собаку! Скажи, подожди, за ногу что ли его схватить? Нельзя. Мама не вели. Ой, как трудно, ой, как трудно, понимаешь, с этими нарушителями. Только войдешь во вкус, только понимаешь что-то, а он тут... Ладно, скажи. А мне показалось, махнул рукой, правда, Джина? Это же мама не видела, а я видела. Он махал руками.
Вот так вот, так вот. Вот так скажи, стой и не дыши. Ну вот так, вот эта мама совсем не понимает, какая тут опасность. О, скажи, подожди, я ж до тебя доберусь. Я ж до тебя доберусь. Подожди ты, мой хороший, вот так тебе. Все, получил этот нарушитель по полной программе. Молодец, забрать собачку. Так что вот так вот, не подумайте, что такие маленькие собаки абсолютно безобидны. Что каждый может хозяина обидеть, пристать к маме на улице. Вот пристанешь к такой хозяйке на улице, и без рук и без ног останешься.